Всем доброго утра, поскольку уже утро, почти половина пятого. Ну, как всегда, вы знаете, что я трудяга. Это нормально для меня. Дорогие друзья, я хочу поделиться с вами еще некоторыми ритуалами, которые будут в помощь только практикам. Я их постепенно вытаскиваю из своих архивов и ими делюсь. Дарю очень редкие вещи, то, что навряд ли вы где-то найдете. И я просто сомневаюсь, что это возможно где-то еще найти, потому что если у кого-то это есть, они этим не делятся. Дорогие друзья, я вам уже говорила, что ведьма может подчинить себе и толпу. Ведьма может влюбить в себя и людей, которые приходят к ней. Ведьма может получить ту сумму, которую ей хочется получать. Ведьма может получить и вещь, которая ей нравится, и так далее. У древних мастеров были свои тайны, свои хитрости, свои скоропомощники, ритуалы, заговоры, которые помогали им процветать. Ведьмы не бедствуют, даже если они 100 раз упадут, 100 раз встанут, 100 раз начнут с нуля, 100 раз поднимутся на вершину. Поэтому учтите, что очень многое делают люди в окружении ее по ее желанию, по ее указке и по ее, то есть подчину. Если кому-то покажется, что после этих вот, скажем так, ритуалов моих или заговоров, которые я выдаю, я вообще выдаю тайну. Тайну, которая закрыта за 7 печатями. Я просто считаю, что слишком много подарила, очень много подарила людям. Достаточно пока им, хотя я еще дальше буду дарить. И я сейчас буду дарить некоторые очень важные и нужные ритуалы именно практикам. Потому что я считаю, что практикам тоже необходима помощь, необходима подсказка более опытных практиков, тех, которые в ремесле намного раньше. И почему бы с ними не поделиться? Вот я с вами делюсь. Так вот, все, что я сейчас вам подарю, это имеет влияние на простых людей. Естественно, на более сильных мастеров влияния иметь не будет. Поэтому это все нужно, если желаете, испробовать только на простых людях. Если кто-либо подумает, что после вот этих ритуалов, вот назло я к ней не обращусь, потому что она, оказывается, подчиняет нас всех, то вы наивные люди. Обратитесь, если мне нужно, любой из вас сделает так, как я хочу. Это и есть мастерство, это и есть сила. Однако мы этим пользуемся с осторожностью. И кроме того, я вам скажу, мы адекватные люди. Вообще ведьмы очень разумные создания. Они не злоупотребляют ничем. Кроме того, у ведьм нет настроения и нужды постоянно это делать, тоже скажу. Иногда бывает, что мы некоторое время вообще хоть миллионы нам обещают, нам ничего не хочется делать. Это тоже дается от силы некоторые торможения, чтобы мы набрали сил, успокоились. То есть нам дается полное безразличие ко всему, и к работе, и к деньгам, и ко всему. А потом, через некоторое время, по новой начинается вот эта вот сила, по новой ужасное желание ритуалить, ужасное желание колдовать. Мы готовы, мы спокойны. И снова начинается работа. Так что вы не думайте, что мы день и ночь сидим и себе колдуем деньги. Нам просто, не скажу, что это неинтересно, но для нас это не первый план. Но если мы хотим, то от нас никто еще не уходил. Если у нас есть желание, чтобы так было, значит, так и будет. Итак, уважаемые практикующие, те, которые имеют силу, те, которых я признала как практикующих, те, которые, может быть, со мной знакомы визуально, но я их не знаю лично, это не имеет значения. Вот эти ритуалы, они
вам в помощь, вашу копилку. Это бесценные ритуалы, которые я не знаю, что вы где-нибудь это найдете. Я вообще стараюсь людям дарить то, чего они не найдут. Потому что если я подарю то, что они могли бы найти, похожее, да, что-то, то смысла нет в этом всем. Они и так могут найти. Этих ритуалов, заговоров очень много. Я дарю то, что уникально, что не повторяется и что работает. Вот эти хитрости у древних мастеров были свои. Изучая жизнь колдунов, изучая жизнь магистров магии, изучая жизнь колдунов Востока, Аза Кавказа, Басхи Казахстана и, значит, многих-многих других мастеров разных национальностей и этносов, я пришла к выводу, что у каждого колдуна были свои секреты. Почему он подчинял народ, толпу, почему делали, как ему хотелось, почему он жил в достатке, почему он получал ту сумму или то вознаграждение, или тот подарок, который ему нравился, почему духи ему подчинялись, и человеку стоило обращаться, а уже шла помощь, только он начал работать и прочее, прочее. И я поняла, что есть секреты, которыми они не делятся, это их личные. В данный момент я делаю очень, скажем так, благородный шаг вам навстречу, потому что я делюсь своими секретами. Я абсолютно не переживаю по поводу того, что люди узнают, что колдуны подчиняют себе толпу и людей. Почему? Потому что это во благо им. Если бы мы не хотели помочь человеку, мы бы не звали человека к себе. Понимаете? Мы не зовем человека просто так, вот позвали, а там будь что будет. Если мы позвали человека, мы берем на себя ответственность. То есть, если силы подчинили этого человека нашей воле, если силы дали нам от этого человека то, что мы хотим получить, значит, они нам говорят о том, что теперь мы несем ответственность. Вот мы привели его к тебе, ты получишь от него то, что хочешь, но ты должна делать эту работу, ты должна ему помочь, поскольку ты попросила его привести к себе. Так что опасений нет. Если мы подчинили человека и получили от него то, что мы хотели, наше, значит, обязательство перед этим человеком ему помочь реально. И это мы делаем. Все довольны. Это и есть настоящее колдовство, как вы хотели. Знаете, в белых тапочках, в белом халате, в белых перчатках колдовство не творят. Так что, уважаемые люди, если вы хотите знать, что такое колдовство, вот оно и есть. Значит, простым людям настоятельно не рекомендую ритуалы, которые я даю практикам, вообще использовать. Будьте так добры, да. Итак, начали. Вот в древние времена для того, чтобы человек вернулся обратно и заказал работу у колдуна, колдун делал определенную манипуляцию. Я вам еще раз говорю, все эти заговоры, они мои, мной созданы, мне пришли. Но вы понимаете, что есть общий информационный пласт. И если я обращаюсь и прошу дать мне заговоры вот для таких случаев, естественно, имейте в виду, что, скорее всего, вот так и делали в древние времена. По крайней мере, учитывая, значит, опыт поколений тех старых мастеров, которых я знала, именно так они и поступали. Только заговоры как бы написаны мной, а методика одна и та же. Когда человек приходил, значит, узнавал то, что он хотел, консультировался или, в общем, на прием приходил, одним словом, да, приходил за помощью. Потом он говорил, что он подумает, и уходил. Для того, чтобы человек вернулся к тебе и заказал твою работу. С одной стороны, это и хорошо. Почему, я вам объясню. Потому что очень много шарлатанья. И дабы человек не растратил свое имущество, не остался в воздухе, и в конце уже разбитый, и 100 раз уже страшнее там с этими порчами, проклятиями не пришел к тебе, чтобы было намного труднее исправлять, можно просто направить человека к себе сразу же. Каким образом это делается? В древние времена, когда человек благодарил и уходил, то колдун чертил против часовой стрелы, значит, круг за спиной человека. И говорил, в данное время, поскольку у нас очень продвинутый век, и есть фотографии, даже фотографии, которые проявляются в наших контактах, там, в WhatsApp, Viber, да, даже без фотографий, даже просто
Когда человек обращается за помощью, его СМС написано вокруг его СМС. Можно провести рукой против часовой стрелы и сказать этот заговор 3 раза. Итак, ты ко мне пришел, как в дремучий лес зашел. Я повелитель того леса. Без моей воли из леса не выйти. Духи мои тебя крутят, вертят, да по всем тропам ко мне приведут. Все тебе как падаль, одна я сладкий мед. Придешь с поклоном, придешь с деньгами, придешь с дарами, никуда не денешься, заклинаю. Через некоторое время человек к вам обратится 1000000% и никуда не денется. Следующий момент. Дорогие друзья, предельно честным надо быть, правильно? Честность. Если мы говорим, что мы колдуем себе славу, деньги и прочее, значит, мы должны на теле показывать, что это реально так. Так что, кто бы умел и мог, они бы тоже делали, я вас уверяю. Просто те, которые проповедуют против всего этого, они на самом деле этого не умеют. Просто им хочется играть, таких белых, пушистых, святых. Но я вам еще раз говорю, в белых перчатках колдовство не творится. Когда приходит к вам человек, он к вам пришел, увидел, услышал, доволен, но вы чувствуете, что это человек подленький. Для того, чтобы его сплетни, его грязные высказывания насчет вас не увенчались успехом, чтобы его подняли на смех, чтобы не слушали, чтобы он сам себя опозорил, нужно начитать заговор или над его фото, или сохраняя изображение в голове. Можете назвать и имя. Вижу, вижу твою душу, язык твой поганый, ум твой любит клевету, в душу твою сею страх, язык твой завязала на узлы, рот закроешь, язык не распустишь, молчи, как рыба, и подчинись. Истинно так. Говорим 9 раз. После этого можете спокойно жить. Этот сплетник, даже если распустит свой язык, особых успехов этим не добьется. Далее. Если человек, которому вы сделали добро, как правило, такие люди больше лают на тебя. Знаете, что я заметила? Люди, которым ты помогаешь просто так, даром, они делают тебе зло. Люди, которым ты помогаешь не даром, они тебе до конца жизни благодарны. Вот прям интересный феномен, правда? Я так думаю, почему так происходит. Вот я начала думать над этим и поняла. Люди, которым ты помогаешь даром, они понимают, что они тебе обязаны. И внутри них есть желание нагадить, чтобы чувствовать себя лучше. То есть утешить себя тем, что ты ничего из себя не представляешь, а значит, тебя благодарить незачем. Вот почему. А человек, который пришел и не просто так пришел, он настроен на победу, на хорошее, поскольку он чем-то пожертвовал за это. Кроме того, он ценит твой труд и готов и благодарить, и одаривать, и всю жизнь помнить, и обращаться, если что-то еще нужно. Вот очень странный феномен, как правило. Поэтому через некоторое время колдуны перестают вообще даром помогать. Вот именно из-за этого, что тем, которым ты даром помогаешь, всегда нагадят в душу. Будут ходить, а тебе говорить ничего хорошего не скажут, благодарности 0. Почему? Еще раз называю причину. По той причине, чтобы не быть тебе обязанной. Лучше я скажу, что она фигня, чем я почувствую, что я обязана этому человеку чем-то. Вот, к сожалению, это так. И вот для таких людей, для того, чтобы они опозорились, чтобы их подняли на смех, и чтобы их цель не была достигнута, читаем этот заговор, опять держа в голове образ, или перед фотографией, или глядя на его контакт, или там СМС, или что там. Все, что идет от этого человека, информация, на его информационное вот это поле. Ты рот откроешь перед народом, а я творю над тобой суд. На востоке шута сажали на верблюда, перед народом пускали его, и народ над ним потешался. Тебя на верблюда посажу, да в народ, словно шута, отпущу. Пусть народ над тобой потешается. Да будет так. Читаем 7 раз, можно 13 раз, это зависит от вашего желания.
Если человек пришел к тебе, перед тем, как прийти, начитайте вот это, и этот человек будет доволен вами до конца жизни. И, кроме того, вам откроется сокровенное, сакральное, тайное, все, что человек скрывает. Естественно, если ты видишь у человека все, что он скрывает, у этого человека других вопросов к тебе возникнуть не может, и сомнений тем более. Согласны со мной? Если человек ясновидит, значит, он видит, в чем проблема, значит, в нем есть сила. Но, по крайней мере, все адекватные люди так думают, и это правильно. Дальше. Читаем перед тем, как человек пришел. Или если вы отвечаете, скажем, через СМС, ну, человек находится далеко, для того, чтобы ваш ответ был предельно точный. Откроет мне дух твою судьбу, увижу я сокрытое, увижу я закрытое, вся тайна мне откроется, ты будешь без ума от моей силы и сделаешь так, как я скажу. Исполнено. 6 раз читайте и спокойно можете ответить человеку. Все, что вы ему скажете, до имен совпадет. Это касается практиков, еще раз говорю, у которых есть ясновидение, а без ясновидения практиков не существует. Далее. Когда у вас для обряда нужны определенные предметы, вот там свечи у вас закончились, такого-то цвета нужны свечи, не знаю, что вы там, хрустальный шар хотите, хотите там черную ткань, хотите это, то для того, чтобы у вас появился человек, который все это принесет, или каким-то образом это вам доставит ваши силы. Вы садитесь и перечисляете им, что вам надо. Все предельно ясно и откровенно. Я вам еще раз говорю, что вся магия – это разговор, беседа с силами. Мой стражник, есть просьба к тебе. Мне нужно для обряда, например, красные большие свечи, черная ткань, благовоний, серебряную утварь. Тебе лучше знать, как мне их доставить и через кого. Прошу тебя подарить мне это все. Заклято. Читайте 12 раз. Через некоторое время, за короткое время после сказанного, у вас появится человек, которому вы это все скажете, и этот человек вам принесет как откуп. Какая вам разница или ему, да, что вы берете как откуп? Вам надо будет ехать покупать, вы можете попросить, человек сам принесет это все, и будет ему зачтено как откуп. Если вам нужна определенная сумма для чего-то, вам нужно четко и ясно сказать своему стражнику, перечислить, и через некоторое время эта сумма у вас будет. Но вы должны знать, для чего это хотите. Итак, для примера я приведу кое-что, а вы как бы возьмете себе на заметку. Нужна мне сумма для дела моего, перечисляю, 10 тысяч для статуэтки волка, вот предположим, 15 тысяч, не знаю, для одежды, там, давайте, 40 тысяч для новой шубы. Все, что пришло в голову, сказал. Кто слышал, тот поможет. А я с ним добычей поделюсь. Аминь. Говорите это 7 раз. Опять говорю, число не столь важно, сколько вас тянет. Говорить, столько и говорите. Ну, не 40-50 раз, конечно. 12, 13, 7, 6. Вот. И когда эти деньги вам поступят, купите водку или купите какую-то красивую что-нибудь, такую штучку, оставьте на перекрестке, оставьте возле дерева, оставьте внизу там возле лифта. Скажите, это дарю духу за то, что он мне помог. То есть какой-то частью добычи вы должны поделиться. Далее. Когда вам нужно, чтобы пришли срочные деньги, чтобы пришли люди, которые закажут у вас сильные работы и готовы вам за это благодарить вас. Дальше. Говорим следующее. 3 воронов призываю. 1 ко мне гонит народ, другой их ум мне подчинит, а 3 с них дар соберет и мне отдаст. Да будет так. Причем прелесть этих заговоров в том, что вы можете говорить хоть на улице, хоть в лесу, хоть дома. Взяли, сказали, и они вас услышали и исполнили. Следующий момент. Дорогие друзья, если вы думаете, что
враги нам помеха, ошибаетесь. Иногда враги нам нужны для того, чтобы нас прославить, чтобы о нас больше узнали. Иногда они нужны для того, чтобы мы их победили, сравняли с землей и показали свою силу. Но когда нам это все надоедает, мы начинаем их подчинять. То есть все, что они делают, вызывает у людей хохму, смех и так далее. Ты возвышаешься, они внизу. Так, говорим следующее. Представляем толпу людей, которые на тебя там тявкают. Вот эту всю толпу, огромную гору и себя на этой горе. И читаем. Толпа, молчи, мне подчинись, я на горе, а ты внизу. На троне я, а ты внизу. Кто наверху, я наверху. Кто наверху, тот и главней. Так и есть. Читайте это 13 раз, это принципиально. И увидите эффект. Следующий вопрос. Чтобы ваше слово прошло, чтобы то, что вы сказали человеку, возымело на него влияние. Вначале было слово, и слово было у Бога, и слово было Богом, так и слово мое для каждого, кто слышит, будет Богом. Аминь. 6 раз читаем. Я уже говорила один раз, и эту мысль подхватили определенные люди, начали тоже там за мной повторять, как попугай. Но, конечно, сказано было мной изначально. Я говорила, что когда человек практикует давно, у него огромный стаж работы, грубо говоря, да, большой опыт за спиной, то духи, которые слышат просьбу любого человека, который пришел к тебе, который попросил уже твою помощь, они слышат, и ты еще только начала делать, а уже у человека начинаются перемены силы, начинает за тебя работать. Они тебе помогают. Но чтобы усилить вот этот эффект, вот когда ты только собираешься это делать, а у человека же полный ход идет, все симптомы, все, ты только начинаешь работать, а он уже пишет о переменах и прочее. Чтобы всегда так происходило, когда человек заказал у вас работу. Вы берете или контакт, или его фотографию. Причем можно фотографии по телефону. Почему? Я вам еще раз объясню. Самое главное – это образ в голове. Именно поэтому мы просим фотографию, чтобы образ держать в голове. Вот для этого. Но есть определенные ритуалы, где именно тогда фотография нужна, как энергетическое поле. Но в основном мы работаем по фантому человека, то есть по его изображению, по тому, что мы чувствуем, слышим, понимаем от него, вот это все собираем воедино. Это его фантом, это то есть его не душа, да, это генетика, душевная генетика. То есть есть генетика в крови человека, да, которая передает цвет глаз, волос и прочее. А есть генетика души, которая передает его мысли, его предпочтения, его вкусы, его глубинное мышление, подсознание и прочее. Вот это все собирается, это называется фантом. И мы работаем по фантому человека. Так вот, глядя на его фотографию, на его изображение, даже на то, что он написал, даже без его изображения, мы берем его энергию, его фантом, и мы с ним работаем. То есть мы читаем на его фантом. Так. Я услышала о твоей беде имя, взялась помогать. Но духи мои слышали раньше. Я только собралась помогать, а духи уже ему помогают. Один чистит его имя, другой защиту читает, третий двери судьбы имя открывает. Работку мою духи взяли на себя, мне помогают. И имя. Он доволен, и я довольна, между нами мир и уважение. Да будет так. Читаем раз 13. И вы увидите, что ваша работа, ваше дело, за которое вы взялись, будет передвигаться еще быстрее и лучше. И вы только начали работать, а у человека уже перемены начались. Сходу просто. Далее. Время от времени читайте, когда вы пытаетесь что-то сказать народу, когда вы пытаетесь что-то новое показать, для того, чтобы оно было принято, для того, чтобы оно было принято на ура и прочее, прочее. Как солнцем любуется народ, так мной любуется людской род. Я всем нужна, я всем важна, пусть все бояре, я один князь, истинно. 7 раз читаем. Ну, желательно, потому что я почему цифры называю, потому что я знаю, сколько раз лучше читать, чтобы оно как бы наверняка начало получаться. Итак, дорогие друзья, что я хотела вам сказать.
Все эти ритуалы, все эти заговоры действуют по закону справедливости. Поверьте мне, что если человек не обладает силой, знаниями и разрешением, и дозволением, если человеку нельзя, если человек не достоин, то ни толпа ему не подчинится, ни люди не будут делать, как ты просишь, ни духи не исполнят, как ты сказала. Если все это у тебя происходит, это работает, значит, ты достойна того, чтобы тебя слушали, понимали и прочее. Незаслуженно просто так это не будет срабатывать. Если у тебя есть стремление пойти вперед, подняться в своей профессии, быть асом, лучше и прочее, то силы с радостью тебе в этом помогают. Если ты, лежа на диване, ничего не делая, никак не стараясь, хочешь просто починить толпу, чтобы они тебе носили деньги и подарки, этого не будет. Поэтому учтите, что это тоже работает по закону справедливости. Это работает для тех людей, которые фанаты своей работы. Я заметила в последнее время, что начинает убирать просто тех практиков, которые практикуют только одну линию. Либо только черную ветвь, либо только молитвы, либо только что-то. И начинает усиливать и возвышать практиков, которые практикуют, просто берутся за все направления. То есть они готовы принять силу целиком и полностью, какой она есть. А я говорила, что боги, они общие для всех народов, просто все народы по-разному их называют, но функции их одни и те же, и силы одни и те же. Просто у каждого народа есть свой колорит, свой взгляд на это все, и на почве этого народа и его этнических традиций создается определенное, направление магии. Но это одно и то же, собственно говоря. Так вот, если вы хотите быть практиками, чтобы ваше имя запомнили в веках, вы должны просто быть фанатом своей работы, своего дела. Не стремиться за чужой счет, за облаивание тех, которые давно в ремесле, что-либо добиться каких-то привилегий. Вы должны стремиться иметь свою работу, свою славу, свои наработки, свой ум и быть целиком и полностью преданной профессии. И самая главная заповедь в магии гласит: никогда не замахивайся на того, кто раньше тебя пришел в ремесло. Никогда. Потому что обязательно этого человека защитят, а тебя загубят. Потому что его призвали раньше, а значит, имей уважение. Уважение по старшинству – это самая главная заповедь в магии. Только уважая тех, у которых учились, тех, которые были сильны и впереди, известные чародеи, колдуны, ведьмы, известные практики были продвинуты вперед и были любимы у народа. Всегда запомните, те, у которых учились, или у которых наблюдали это все, или те, которые были до них и были, пользовались уважением народа, только уважая таких практиков, следующий приходил и был любим народом. Только таким образом. Я уважала своих учителей и уважаю их, и даже если сейчас их нету рядом со мной, все, которые меня хоть чему-то обучали, начиная от моей прабабушки и заканчивая теми женщинами, которые мне встречались, да, не на севере, и в Коме, и прочее. Кто-то показывал знахарство, кто-то обучал определенным заговорам, кто-то чему-то еще. И я настолько уважаю этих людей, что даже после их ухода, бывает, иногда обращаюсь к ним за помощью. И эту помощь получаю. И я понимаю, что они были сильнее меня и впереди меня, потому что я пришла после них. Так вот, заповедь магии: если ты хочешь идти вперед, если ты хочешь, чтобы у тебя получилось свое, если ты хочешь заслужить свою славу, свой почет, уважение и любовь народа, всегда уважай впереди идущего, того, на чьем примере ты учишься. Не обязательно кричать там имя этого человека на каждом углу, но уважай. Если ты не уважаешь силу, сила не уважает тебя. Она не будет тебя продвигать вперед, она не поможет. Это самое главное испытание, запомните. Иерархию в магии нужно чтить всегда. Только тогда тебе обеспечен успех. Только тогда, через много лет, ты станешь точно таким же сильным практиком. По-другому невозможно. Очень многие хотели, очень многие шли, но многие отошли от дороги, сгинули где-то в кустах, забылись, именно потому, что они забыли о том, что кого-то призвали раньше, значит, кто-то главнее впереди, и у того надо учиться, и того надо уважать.
Всем удачи!